Добрый вечер, мои дорогие. Доброй ночи. Сейчас 2 час ночи. Решила сделать овощной торт. Что-то я не хочу, чтобы Новый год заканчивался. Как-то быстро все проходит. Прям захотелось. И тут на Новый год очень мало сделала по объему торта. Ну, овощного. Огурчики, картошка, морковка, свекла. Вот такие огурчики дяди Ваня. Сейчас посмотрим, где его делают. Так, Краснодарский край. Я думала, это наш. Не наш. Так, сюда положила майонез, чуть-чуть оставалось, и сметану вместе смешала. Так, соль и горошек. Сейчас буду делать, яйца. Делать тортик. Потом вам покажу, как получилось. Амелину я уложила. Эти заранее сварила овощи. И хочу, чтобы ночь настоялся. И утром можно было съесть. Не утром делать, а вот на ночь сделаю, положу в холодильник, и будет вкусно утром. Не хочется мне что-то прощаться с Новым годом. Грустно, какая-то тоска. И лень было вот это все снимать сейчас. Но бывает, что снимаешь, и это людям интересно. Ну, давайте делать. Вот, мои дорогие, сделала я тортик овощной, мой любимый. Каждый Новый год делаем такой тортик. Мама любит моя тоже такой торт делать. Это как селедка под шубой, но без селедки. Вот. Сейчас поставлю в холодильник и пойду спать. Всем спокойной ночи. Вот такой тортик получился. 1:30 сейчас. Настолько мы рабы своего желания поесть, своих желудков. Поэтому сделала. Все, мои дорогие, всем пока. До завтра. Мои дорогие, доброе утро. Смотрите, как вот пропитался овощной тортик в разрезе. Очень вкусный, легкий. Ну, чего-то не хватает рыбы. Ну, не ладно. Кашку сделала молочную. Амелишка, вот, давай покажем. Вот сердитая кошка на дочку. Дочка плачет, да? Да, миленько? Почему? У нас тут сыр, долян, пирожное, чай. Мама ее обижает. А кто любит, когда обижают? Сейчас покушаем. Вчера 22 градуса минус было. Опять у меня горло болит. Вот, вода. Привет, мои хорошие. Что вы делаете? Давайте вот так поставлю. Я уложила дочку, налила себе чай, покушала, вот этот овощной торт, который я делала. У меня вот этот кашель жуткий никак не проходит. Пью лекарства, мукалтин, амбробена, сироп алтеи. Ну, вроде бы как чуть-чуть тут разжижается. Чувствуется, когда кашлю, как будто вот тут ком какой-то. И он такой густой, надо его разжижать. В общем, пью. Сейчас переговариваюсь со своей коллегой по работе. Она, короче, в новой аптеке. Не знает, как чайник там работает, не работает. В общем, подсказываю. Я там подрабатывала 3 дня. На новом месте как бы тяжеловато. Я Амелину уложила. Сейчас буду жарить рыбу, гарнир. В принципе, у нас есть гарнир. Просто хотела с вами поздороваться. Так за кадром говорю, а себя не видно. Меня не видно. Кстати, на работе дали вот такой целый мешок конфет. Новогодний подарок. Но мы все уже закончили. Тут чупа-чупс остался. Короче, очень много конфет разных было. Надо было вам снять. Вот одна конфета. Вот это мне вообще не нравится. Нуга. Не люблю нугу. Вот. В Москве минус 25-26 градусов. Мы сегодня не выходили на улицу. Вчера с работы, когда шла, меня, наверное, тут обдуло. И опять вот этот кашель появился. Разжижающее надо пить. Мукалистическое такое.
Вот. Муж по делам уехал. Дочку я, ну, третий раз, наверное, говорю, она спит, а проснется, будем лепить и рыбку кушать. С макарошками, наверное, и рыбку дам. Утром кашу давала, а сейчас, может быть, макарошки. Пюрешку она особо не любит. Пюрешку в пиалке я оставила, видать, и забыла, и оно испортилось. В общем, надо выкинуть. Что вам еще рассказать? Новый год так ждешь, и потом как-то вот грустно становится, когда вот уже все, бой курантов, 12 часов, уже первый час, и целый день готовишься, какое-то волшебство, думаешь, произойдет, а вот как-то вот грустно, пустота какая-то наступает. Ну, будние дни, в общем. 1 числа я сразу вышла на работу с дочкой. Наших соседей там нет, ни кофейни, ни табачников, ни шаурма, никто не работает. Завтра, наверное, будут работать. Как-то скучновато без никого работать. Медовик я отнесла на работу, там сменщица она сейчас писала, говорит, очень вкусный, спасибо. Заморочилась, короче, сама сделала. Что еще хочу вам сказать? Хочу уборку сделать, но из-за кашля у меня сил нету. Просто посуду мою, постель застилаю и кушать готовлю. Больше нет желания ничего делать. Извините, кашляла. Как вы проводите Новый год? Мне многие писали, мои подписчики, спасибо вам, что поздравили. Мне очень приятно. Оксана, Арина, Мадина, Маша. Кого не перечислила, простите. Поздравляли. Так приятно, когда комментарии оставляют. Иногда думаешь, что снимать, что снимать. А вот то, что вот снимаешь, да, вот повседневную жизнь обычную, я даже не накрашенная. У меня вот эти высыпания, прыщи никак не проходят. Это, наверное, из-за простуды. Так вот, когда снимаешь обычные ролики, их как-то больше смотрят, что ли. Вот. Ну, буду стараться больше снимать. Правда, не знаю о чем. Обычную жизнь. Вот. Сейчас буду жарить рыбку, чистить ее. Тут главное ее почистить и помыть хорошо, а там дальше уже легче. Так вот, мои дорогие, день проходит. Уже 5 час. А вечером будем, как всегда, сидеть и играть с дочкой. Всем хорошего вечера, мои дорогие. Мои дорогие, добрый вечер. Амелюша поспала, много поспала. Я вот макарошки ей отварила со сливочным маслом. Вот рыбка, такой контейнер. Муж привез с Питера, хороший контейнер. Давай, по чуть-чуть. По чуть-чуть кушай, Амелюша. На. Поспала. 4 часа спала. Не. А у меня, как всегда, голова болит. На, кушай, кушай. По чуть-чуть, Амелю. Я вообще кушать не хочу. Я выпила Максиколд, чтобы голова не болела. Жди. Вот такое лекарство выпила. Голова болит просто. Немножко и простыла, и, мне кажется, обернулась пледом. Дочка меня обернула. Согрелась, говорит. Мама, ты согрелась? На, водичку. На, водичку, папе. Через «не могу» снимаю. Давай, кушай. Она же как в мультике. Надя, я как зовут? Она же как в мультике. Карамелька? Нет. А кто там еще? Такой вечер, мои дорогие. Я еще ставлю немножко видео Питера в конце, потому что я не знаю, что уже снимать. Немножко разбавить домашнюю обстановку. В Питере мой муж был по делам. И я его попросила прислать мне видео. Покажи мне ее. На, для коллекции.
Вот ставлю в конце видео. Кто это? Кошечка. В общем, вот такая вот Она или она? тара. Рыбки я уже поела, ничего не хочу. Кто? Она или она? Что она или она? Кошечка. Вот кошечка. Мои дорогие, всем пока. А как? Доброе утро, мои дорогие. Как ваше? Ничего. У нас морозы, минус 26, если не больше. Очень холодно. Я в куртке, в платье. Ну, платье теплое. Теплые колготки. Блин, как холодно. Такое ощущение, как будто лицо кислотой обливают. Сегодня я на работу иду. Попросила мужа дочку привезти к часу. Ну, 2 дня не выходили с ней. Думаю, скучает. Чуть-чуть развеется хотя бы. Место локации поменяет. Ай, но руки отмерзают. Перчатки куда-то делать, не знаю. Хочу булочки купить. Зайти в магазин. Булочки, фрукты, кофе. 3 в одном. Я немножко опаздываю, но все равно зайду. Целый день не выходить тоже. Ох, обязательно куплю. Вот. Качается у меня телефон. Как ваши дела? 2 дня провели дома. Очень холодно. Я дочку не выводила, потому что мы оба болели. В общем, не рисковала я. Ой, сейчас одна рука согрелась, теперь другую согрею. Сегодня, завтра работаю. Потом 7 числа, по-моему, да? Рождество, православное. Отдыхаю. Тоже надо придумать. К врачу надо сходить. Горло проверить. Потом снова 2 дня работаю. И 9 числа садик. Ой, как она не хочет туда идти. Плачет. Мама, не хочу. Там плохая воспитательница. Ну, я еще январь посмотрю. Потом, наверное, буду искать другой садик. Потому что зачем мучить ребенка? Ну, он самый дешевый. Остальные дорогие, блин. Не нравится ей воспитатель. Ну, посмотрим. Еще 1 месяц посмотрю, потом буду другую искать. Всем хорошего дня, мои дорогие. Всем отличного настроения. Выключаюсь, у меня уже руки отмораживаются, замерзают. Всем пока. Мои дорогие, я уже на работе. Я уже сколько? Ну, 2 часа работаю. Примарафетилась, накрасилась. Платьишко вот это красное, которое уже сколько? 7 лет принесла с халатом. Сделала косичку вот эту Амелишины. Резинку взяла, свою не нашла. В общем, всем хорошего дня. Сейчас буду потихонечку вливаться в новый день. Завтра тоже работаю. Скоро приведут мою принцессу. Через часа 2, наверное. Может, через час привезут. Очень холодно. Всем хорошего настроения. А еще хотела вам показать... не буду показывать. Окошко горят, Амелюша. Ну что ты копошишься? Скукожилась. Привели ко мне на растерзание. Вон окошки горят. Пошли. Пойдем. Нельзя так делать, Амелин. Следы делала. Новые развлечения, да, Милишки? Вот так и работаем. Так, у нас остался час, Амелина. Это наша, как бы, ну, прихожая в торговом центре. Все, пойдем, заходим. Пошли, пошли, пошли. Туда не надо. Туда нельзя, Амелина. Пошли. Нельзя.
Ой. Туда не ходи. Улица видна. Темно уже. Ну-ка, пошли быстро. Тихо, не кричи. Вот вход. Как с тобой работать, а? Все, не выходи. Спасибо. Что сделала? Это кто? Это картошка, да? Да. Как ее зовут? Я зовут... Ну, фантазия у тебя. Это, короче, резинка. И внутри этот пластилин. Кто? Кто это? Это картошка, а я зовут Женери. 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 Вот так и сидим. Женери. Так, ничего не разрисовывать нельзя. Стол нельзя, Мелина. Вот, тут можно, но стол нельзя. Ну это же твоя открытка. Открытка. На, вот тут пиши, пожалуйста. Стол нельзя. Мои дорогие, мы дома. Я вот открыла окно наше древнее греческое. Смотрите, белье занесла. Оно замерзшее. Сейчас буду по местам развешивать. Видите, замерзшее. 3 дня уже висит. Надо его занести. А Мелинку в другую комнату. Там темно. Сейчас проветрю немного, закрою. И свежий воздух будет. Еще хотела вам показать подушку классную, которую купил мне мой муж для моей больной спины и головы. Смотрите, мои дорогие, вот такая подушка. У нее функция памяти. Вот так нажимается. И очень медленно восстанавливается. Видите? Вот. Очень классно, советую. По скидке взял. 1500 стоило, где-то 850 купил. Мне ужасные ногти. Как я высыпаюсь на этой. Она и изгибается, и голова не болит. Я очень благодарна ему. Прям аж приятно. Ну, наволочку, конечно, надеваю, чтобы, ну, вот, все равно вот это слой синтетический. А так очень приятная подушка для головы. Хорошо высыпаюсь. Вот. И еще миску мне купил, короче, миску. Если интересно, покажу вам сейчас. Смотрите, вот такая миска. Я уже начала готовить. Ну, это высохла водичка. Такая классная миска. Можно яичницу там делать. И крема разные. Материал. 150 рублей, по-моему, дал. Тоже по скидке купил мне. В общем, мои дорогие, я уже дома. Вот такая я лохматая. Сейчас окно закрою, чуть-чуть согреется комната, чтобы не сильно холодно было. И буду купаться. Наша елочка. Как она меня радует. Вот светится и настроение поднимается. Хотя уже Новый год прошел. Ну как, 31 декабря. А вот все равно она радует меня. Смотрите, вот такую вот снежинку я крючком в прошлом году делала. Где вторая? Вот вторая снежинка, не видно. А это мне вот эти фигурки дали в банке, Райфайзенбанк. 3 фигурки. Вот это, Варюшка и вот этот домик. Все, мои дорогие. Теперь я прощаюсь с вами. Спасибо за просмотр, что подписываетесь, комментируете. Мне очень приятно. Иногда тоже бывает хейты. Ну, как без этого. Всем спокойной ночи, отличного настроения и хорошего завтрашнего дня. Завтра еще на работе. Сейчас смонтирую влог. Ну, я ее уложу, потом покажу вам влог. Всем пока!
А, еще надо мелочь разменять, завтра на работу взять. Десятки, вот пятерки закончились. Ну, это не важно. В общем, пока. Всем пока. Привет, мои дорогие. Сегодня не так холодно, как вчера. Снег выпал. Я со своим пакетом. Обед для меня, для дочки. Не накрасилась. Ну, на работе накрашусь. Как всегда, опаздываю. Привычка у меня дурацкая. В своем вязаном комплекте шапка и палантин короткий. Шарф, короче. Иду на работу. Короче, иду на работу. Всем хорошего дня. Всем пока. Красота. Хруст безе. Где хруст безе? Вот вам хруст безе. Мои дорогие, я уже на работе. У меня круть-верть. Циклическая жизнь. Работа, дом, работа. Чай заварила с этим сиропом. С черникой на фруктозе. И булочку вот такую взяла в магните. Сейчас я вам сироп покажу. Вот такой сироп мы в аптеке продаем. Черника на фруктозе с витамином С. Вместо сахара добавляю. Очень прикольный вкус. Сейчас буду кушать. Всем хорошего дня. Это мой завтрак. Перед этим я поела вчерашний картошку фри. Чуть-чуть оставалось, а Милена не поела. Всем хорошего дня. И все, наверное, на этом. Мои дорогие, я все прощаюсь и прощаюсь. Короче, это мои лекарства от кашля. Купила у себя в аптеке солодку. 55 рублей стоит. Это мукалтин. Это как АЦЦ лонг, но называется флюстоп. С витамином С. Шипучая таблетка. Сейчас что? Мукалтин вместе с этим растворю. И солодку выпью, столовую, ну, чайную ложку, и все выпью вот этот раствор. Мукалтин, он растворяется. Вот, смотрите, как оно шипит. Специфический такой вкус у него. И одну таблетку АЦЦ. Ой. Сюда. Это сюда. Видите, шипит. Так, и это нужно вот эту таблетку один раз в день. Мукалтин 3 раза в день. Можно по 2, по одной таблетке. И солодкие 3 раза в день после еды. Я сейчас чай выпила с булочкой. Занялась серьезно лечением. Смотрите, какая кружка у меня с работы осталась. Прежней. Я работала раньше в аптеке. Фирма называется сеть Мицар. Но она не популярная. И вот такая кружка мне досталась. Сейчас все немножко остынет и буду пить лекарства. Вот так лечу свой кашель дурацкий, который никак не проходит. Еще лакричные эти леденцы беру, когда у меня приступы кашля. Лакричные. Вот теперь всем пока. Будьте здоровы. Всем крепкого здоровья и хорошего настроения. Все, теперь прощаюсь. Всем пока. Блестюшки. Давай поймаем. Не надо. Пойдем домой, Милюш.
Все, мы отработали, идем домой. Завтра я выходная. Аллилуйя. Потом 2 дня снова работаю. Сменщика мне не нашли. Моя сменщица уволилась. Короче, вот такие дела. Пошли. По льду идут. Это у нас пруд, по льду ходят. Видите, следы. Ни за что на свете. Кто-то там светится. Амелюша, пошли. Салюты, бомбочки. В общем, мои дорогие, спасибо за просмотр. Пошли мы домой. Нам через дорогу, и мы дома. Все, пойдем. Пошли.